Некоторые братья интересуются темой Яджудж-Маджудж, которые популярны на русском языке, известные под названием народы Гога и Магога. В исламской традиции Яджудж-Маджудж – это те племена, которые угрожали существованию людей, пришедших к Зулькарнайну, которые попросили его о помощи. И он построил, вернее, приказал им собрать железо и медь, и построил стену, которая защищает до сегодняшнего дня, и которую они ежедневно пытаются преодолеть, но каждый день не могут преодолеть и возвращаются назад. Вплоть до того момента, когда Всевышний даст им такую возможность, и они обрушатся на человечество. Вообще говоря, Яджудж и Маджудж – это и реальность, и одновременно метафора, потому что в этой роли выступали и выступают, и будут выступать разные народы. В частности, нашествие Чингисхана – это один из моментов Яджудж и Маджудж. И нужно понять, что масса истолкований, которые ходят в исламской среде, комментариев, которые даются к аятам Корана, приведенным в суре Каф, они имеют не исламское происхождение, а основаны на еврейских текстах, как всегда большинство суфийских истолкований, большинство суфийских комментариев, они опираются на еврейские предания, на каббалистические предания, на Талмуд, и, так сказать, без ссылок на происхождение, без соблюдения авторского права, суфии нагло делают этот плагиат и впихивают в качестве, так сказать, исламской традиции, исламской культуры вот такой вот каббалистический контент. В частности, очень много разговоров о червях, камнях и так далее, которые будут сыпаться на евреев, на Яджудж и Маджудж, на Гогов и Магогов. Они присутствуют одновременно и в еврейских источниках, и в мусульманских источниках, которые при ближайшем рассмотрении являются источниками суфийскими, которым доверять, конечно же, нельзя. В действительности есть достаточно фундаментальное, не самодельное представление, которое присутствует в большой мушрикской традиции. Но вот, это представление о Шамбале, то есть царстве так называемого императора Вселенной, или царя мира, или как он еще называется в христианской традиции, князь мира сего. Это не значит, что это самый Иблис, потому что Иблис – это гораздо более крупная фигура, а князь мира сего – это его, так сказать, функциональный оператор вот, в нашем мире здесь. Вот. Это подземное царство, и согласно тибетской традиции, когда придет Махди и Иса, да будет мир над ними обоими, то, значит, император, 25-й император Калачакры, то есть вселенной, так сказать, Акайома, он выйдет из-под земли с страшными воинствами и сопутствуемый девами, демонами, джиннами, ракшасами и так далее, он обрушится на народы Млечха, то есть ислама. Те тоже будут защищаться, используя, привлекая к этому такие неземные и нечеловеческие силы. Будет страшная битва глобальная, которая, согласно тибетской традиции, завершится, естественно, по их мнению, победой императора Калачакры, после чего наступит Золотой век. Ну, по их версии. Вот. Это, на самом деле, конечно, речь идет о выходе подземного воинства Яджудж и Маджудж, можно сказать, в таком полномасштабном виде. Это не значит, что у них не было предшественников, не было аналогов. Как я сказал, вот монголы Чингиза,
это, несомненно, их предшественники и федеральные войска, атаковавшие Чечню. Это, несомненно, представители Яджудж-Мамаджудж, которые столкнулись с стеной или с остатками стены, уцелевшей от Александра Македонского, от Зулькарнайна. Вот. А чеченцы, видимо, это потомки тех племен, которые пришли к Зулькарнайну, прося защитить их от страшной напасти, угрожавшей с севера. Вот. То есть на протяжении истории Яджудж и Маджудж – это так называемые истребительные племена или истребительные орды, которые просачиваются сквозь стены, сквозь, так сказать, трещины Великой Стены. Теперь вот у этой стены есть несколько аспектов значения. Это, с одной стороны, метафора, с другой стороны, реальность. Да, Зулькарнайн построил эту стену. Ее нужно понимать в буквальном смысле, но одновременно следует понимать это также и в переносном смысле, потому что это стена, которая ограждает человечество от разрушительных орд, бьющихся сюда снизу, которые пытаются расширить трещины в этой стене каждый день. И это соответствует не только исламской традиции, но это традиция универсальная, это традиция, в принципе, известная и вне ислама, о которой говорят серьезные исследователи, серьезные носители определенного традиционного знания, что есть давление разрушительных орд, которые в момент X, в час Ч, они вырвутся на поверхность. И, несомненно, тибетская традиция, она в этом смысле наиболее четко и наиболее близко описывает реальность, потому что она называет даже конкретные даты. Она говорит, что столкновение сил императора Калачакры с силами Млечха произойдет на 1800 году от появления Млечха в мире. То есть, иными словами, в 1800 году по хиджре. Вот. Это совершенно конкретная дата. Естественно, мы знаем, что Саа, то есть час, известен только Всевышнему, но, тем не менее, не следует пренебрегать никакой информацией, и тот, кто хочет знать, чем оснащены мушрики и их наиболее, скажем так, посвященная часть, которая разрабатывает планы своей версии истории, тот не должен пренебрегать информацией и такого рода. Подводя итог, Яджудж и Маджудж – это одновременно народы-носители зла, которые стремятся разрушить единобожие, и которые атакуют с севера народы юга, которые связаны с единобожием. Это один момент. Второй момент – это подземное царство, связанное с буддизмом, то есть с концентрацией ширка, которая будет главным оппонентом ислама в их, так сказать, календаре в 1800 году хиджры, то есть примерно через 360 лет от нашего времени. То есть мы должны сегодня быть уже готовы к этой перспективе и за эти 360 лет создать условия, при которых победим мы, а не мушрики.